On reste dans l'urbanisme, dans l'immobilier. Un autre projet gigantesque, la construction sur 4500 m² du centre spirituel et culturel orthodoxe russe qu'est Branly et l'installation du grand dôme de la cathédrale orthodoxe Sainte-Trinité, pour lequel il aura fallu pas moins de 90 000 feuilles d'or, chaque feuille de 8 par 8 cm de côté. Écoutons plutôt, pour en savoir plus, l'interview exclusive que l'ambassadeur de Russie en France, son Excellence Alexandre Orlov, a bien voulu donner à Anastasia, que nous retrouvons au micro comme grand reporter. Как на войне, патроны, водка, махорка в цене. А на войне нелегкий труд, а сам стреляй, а то убьют. А на войне, как на войне, подруга, вспомни обо мне. А на войне не ровен час, а может мы, а может нас. Комбат, батяня, батяня, комбат, ты сердце не прятал за спины ребят. Летят самолеты, танки горят. Так бьет ее комбат, комбат, батяня, батяня, комбат. За нами Россия, Москва и Арбат. Огонь батарея, огонь батальон, комбат ее командует он. Огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь батальон, огонь батарея, огонь, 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 агония. А на войне, как на войне, солдаты видят мамку во сне. А на войне, да то оно, а все серьезней, чем в кино. Да война, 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 дурная тетка стерва она. Эх, война, война идет, а пацана девчонка ждет. Александр Константинович, вот только что произошло очень важное событие в развитии российско-французских культурных отношений. Скоро откроется храм Святой Троицы в Париже. Расскажите, пожалуйста, о его истории, о том, как был задуман этот проект и когда и что планируется, потому что это будет не только духовный центр, а и культурный центр. Вот очень интересно, как это будет в результате выглядеть. Ну, согласен с вами, что это действительно неординарное. Я даже сказал бы без всякой натяжки, что это историческое событие, и не только в российско-культурных отношениях, а в целом в отношениях между Россией и Францией, поскольку этот центр, который будет включать в себя не только храм, естественно, как бы это концептуальный центр всего сооружения, но там будет еще и культурный центр, и франко-российская начальная школа, будет административное здание, в котором помимо приходских помещений будет располагаться также служба советника по культуре посольства. То есть это очень большой и довольно сложный комплекс. И естественно, что его сооружение, его предстоящее открытие осенью этого года выходит далеко за рамки
чисто культурных отношений. По-моему, это просто надо рассматривать как знак дружбы, знак очень давних и глубоких исторических связей, которые объединяют наши две страны. И я бы сравнил сооружение этого центра с сооружением моста Александра Третьего. И если вы помните, в церемонии закладки первого камня 7 октября 1896 года присутствовал император Николай II, а вот этот новый центр, мы очень надеемся, что будет открыт официально осенью этого года президентами двух наших стран, Владимиром Владимировичем Путиным и Франсуа Олландом. Donc c'est un événement historique qui a eu lieu à Paris. C'est non seulement un centre spirituel, mais c'est aussi un centre culturel, un événement qui va marquer les relations culturelles entre la France et la Russie. Sur le complexe de ce centre culturel, il y aura non seulement l'église de la Sainte Trinité, mais également une école franco-russe, également le service culturel de l'ambassade de Russie qui va se situer dans ce centre. Donc c'est un événement qui va vraiment marquer, c'est un ensemble qui va vraiment marquer l'histoire des relations franco-russes. On peut le comparer à l'événement, on peut le comparer au pont Alexandre III où la première pierre a été placée en 1896 par l'empereur Nicolas II. Et en automne de cette année, on prévoit que le centre va être inauguré par les deux présidents, le président de Russie et le président de France. Donc ça va être également un événement historique. Начало создания этого центра, наверное, его нужно отнести к встрече патриарха Алексея II с президентом Франции Николя Саркози. Это было 3 октября 2007 года здесь, в Париже. Это был первый визит святейшего патриарха во Францию. И он обратился с просьбой к президенту Франции дать разрешение на строительство православного храма в Париже. Поскольку существующий сегодня храм, это церковь трех святителей, которая находится на улице Петель в 15 районе Парижа, и которая расположена в бывшей велосипедной мастерской, конечно, не может сегодня вместить всех прихожан. Donc l'histoire de cette église et de ce centre a commencé en 2007 pendant la visite du patriarche de Russie Alexis II qui a parlé au président de France Nicolas Sarkozy. Il lui a demandé d'attribuer un emplacement à Paris pour construire l'église orthodoxe russe. Parce que bien sûr, l'église orthodoxe russe qui appartient à la patriarchie de Moscou, qui s'est située maintenant rue Pétel et qui est toute petite, qui est située dans une usine de vélos, de l'ancienne usine de vélos, ne peut pas réunir tous les orthodoxes russes qui vivent à Paris et qui ont besoin de venir à l'église. Таким образом, как видите, вот предстоящее открытие от начала обсуждения идеи о сооружении православного храма в Париже до завершения строительства пройдет практически 9 лет. 9 лет, которые были потрачены на то, чтобы, во-первых, получить разрешение на строительство, принципиальное решение, потом найти тот участок земельный, где этот храм будет построен, провести конкурс архитектурный, чтобы выбрать лучший проект, получить разрешение на строительство, заключить договор со строительной фирмой, это компания Буига, и потом вот, в течение 2 лет этот храм возводится компанией Буига. 9 лет, которые ушли на то, чтобы réaliser cette idée. Donc, comme vous voyez, la construction et la réalisation de ce projet prend pratiquement 9 ans, parce qu'entre le moment où l'idée est venue et a été conçue de créer l'église orthodoxe russe à Paris,
La période où les autorisations ont été faites, on a choisi la société de construction qui est Bouygues. Il y a 9 ans qui se sont écoulés donc pour avoir ces autorisations et 2 ans pour construire l'église orthodoxe qui va être construite par la société Bouygues. Архитектором этого проекта является Жан-Мишель Вильмот, один из самых крупных и известных современных архитекторов Франции. Жан-Мишель Вильмот прекрасно знает Россию, хорошо знает русское искусство, русскую архитектуру, неоднократно бывал в нашей стране, участвует во многих проектах, поэтому я думаю, что вот именно он и был выбран для того, чтобы вот создать этот проект. И я думаю, что его проект, он органически впитал в себя и, с одной стороны, традиции русской православной церкви, поскольку при сооружении храма были соблюдены все канонические правила, и в то же время современность. Храм как бы отталкивается от Успенского собора Кремля, повторяет где-то в черне основные контуры этого собора, но в то же время решен абсолютно в новом архитектурном стиле. И я думаю, что мы можем смело сказать, что это новое слово в церковной архитектуре России. Jean-Michel Villemonte. Да, Jean-Michel. Donc cette église a été, l'architecte qui a été sélectionné pour construire cette église, c'est un architecte français, Jean-Michel Villemonte, qui connaît très bien les principes et l'histoire de la Russie, les traditions de l'architecture russe. Donc c'est un très très bon architecte. Et dans ce projet architectural de l'église orthodoxe russe à Paris, il y a non seulement toutes les traditions canoniques des traditions canoniques d'architecture qui ont été respectées, mais il y a aussi une touche très moderne qui a été rajoutée. Et d'un côté, en fait, l'église copie un petit peu les contours de l'église Ouspensky de Kremlin. Dormition de Kremlin. Mais d'autre côté, elle apporte une touche contemporaine dans la construction, dans les traditions architecturales des constructions d'églises. Я хотел бы также подчеркнуть, что с точки зрения политики оба французских президента приложили руку к его созданию, поскольку, как я уже говорил, принципиальное разрешение на строительство нового православного храма в Париже было дано президентом Николя Саркози, а уже строительство продолжалось и завершается при Франсуа Олланде. Причем хочу сказать, что со стороны обоих президентов мы получили полное содействие. Никогда у нас не возникало никаких проблème de réalisation de ce projet. D'un point de vue politique, il faut quand même souligner que les deux présidents français ont toujours soutenu ce projet. Comme je vous ai dit, c'est Nicolas Sarkozy qui a pris la décision d'attribuer un territoire pour la construction de l'église russe, mais François Hollande a toujours soutenu ce projet. Et dès le départ, les deux présidents l'ont soutenu et on a eu toujours le feu vert pour continuer la construction et la mise en place de ce projet. И это просто лишний раз подчеркивает, что вот франко-российское сотрудничество, франко-российская дружба имеет самую широкую поддержку во Франции, как со стороны правых сил, так и со стороны левых сил. Это, в общем, очень солидный фундамент, на котором мы и выстраиваем наши двусторонние отношения. Donc, ce qui veut dire que ça souligne encore une fois que l'amitié franco-russe et les relations franco-russes ont toujours été soutenues par les présidents français, par les gauches et par la droite. Et c'est très important parce que c'est une base très solide pour le développement des relations culturelles et des relations entre la France et la Russie. Часто задают вопрос, почему российское государство вложило очень солидную сумму денег в строительство этого центра
в сердце Парижа. И я думаю, что чтобы понять позицию нашего государства, надо исходить из того, что вот строительство этого центра мы рассматриваем как инвестиции в будущее наших отношений. Это, с одной стороны, подчеркивает нашу близость историческую, нашу близость духовную, наши общие христианские корни, но в то же время повернуто в будущее. В будущее, прежде всего, это франко-российская школа и культурный центр. Donc on pose souvent la question pourquoi l'État russe a investi tellement d'argent dans ce projet. C'est tout simplement parce que pour nous c'est la base des relations franco-russes, du futur de ces relations, du développement des relations internationales, du développement des relations entre la France et la Russie. Et ce futur est symbolisé premièrement par l'école franco-russe qui va être située dans ce centre et par la création du centre culturel russe qui va être également situé dans cet ensemble. On peut l'appeler l'ensemble de la Sainte Trinité. Его можно называть центр Святой Троицы? Как он будет? Вот сам... Да нет, так я думаю, нет, он называется Российский православно-духовно-культурный центр в Париже. В рамках этого центра существует Троицкий собор, собор Святой Троицы, но я думаю, что весь комплекс, я думаю, было бы неправильно называть Троицким, поскольку все-таки этот комплекс будет, во-первых, управляться государством, а у нас по Конституции церковь отделена от государства, поэтому каждый как бы будет заниматься своим делом, но идейным, скажем, таким концептуальным центром комплекса, естественно, является православный собор Святой Троицы. Donc cet ensemble s'appelle le Centre spirituel orthodoxe russe. Dans lequel il y aura donc l'école franco-russe, dans lequel il y aura le centre culturel russe et dans lequel, le plus important, se situera l'église de la Sainte Trinité. Mais on ne peut pas dire, j'ai posé la question s'il était possible de dire que ce centre s'appelle le centre de Sainte Trinité, donc on ne peut pas l'appeler comme ça parce qu'il y a quand même, l'État est séparé de l'Église, donc par la Constitution, donc dire que voilà, le centre porte le même nom, ce n'est pas correct. Donc le centre s'appelle le Centre spirituel orthodoxe russe à Paris. Я еще раз хочу вернуться к тому, что вот строительство этого центра – это инвестирование в будущих наших отношений. Всегда близость, особая близость, которая существовала между Россией и Францией, такой близости нет ни с одной другой страной, она базировалась на общности культур и языков. Испокон веков, ну не испокон веков, но начиная с Елизаветы II, в России говорили на французском языке. Россия фактически была в значительной мере франкоговорящей страной в течение 2 веков. И это оставило глубочайший след в нашей стране и в наших отношениях. И с другой стороны, культура была тем цоколем, той основой, на которой строились всегда наши отношения. Поэтому мы умышленно выбрали эти 2 элемента – культуру и знание, изучение языка, как 2 основы будущего центра. Donc je voudrais souligner encore une fois que pour nous, la création de ce centre, la construction de ce centre, c'est un investissement, un vrai investissement dans le futur des relations franco-russes. L'histoire de l'amitié entre la France et la Russie date de 2 siècles. La Russie a toujours été un pays où il y avait la tradition de la langue française qu'on étudie depuis la période Élisabeth II. En France, il y a eu aussi cet amour pour la culture russe et pour la langue russe. Et c'est pour cela qu'on a choisi dès le départ ces 2 axes très importants, donc la culture et l'apprentissage de la langue comme objectif principal de fonctionnement de ce centre. Я уверен, что если мы хотим действительно обеспечить будущее наших отношений, в том числе экономических, необходимо, чтобы россияне изучали французский язык, а русские изучали... То есть россияне изучали французский язык, а французы русский. Именно поэтому
мы создаем эту первую во Франции двуязычную франко-российскую начальную школу. Donc, et je suis persuadée que si on veut participer au développement des relations économiques entre la France et la Russie, c'est très important qu'en France, les enfants apprennent la langue russe et qu'en Russie, on apprenne la langue française. Donc, les Russes apprennent la langue française. Et c'est pour ça qu'on crée cette première école primaire, donc bilingue, franco-russe, qui va se situer dans ce centre. И вторая составляющая – это культура, потому что мне кажется, что сегодня, к сожалению, приходится констатировать, что французы, как и европейцы в целом, знают о нашей стране гораздо меньше, чем 10, 20 или 30 лет назад. И именно вот это вот невежество является благоприятной почвой для русофобии, для распространения небылицы России, которые мы можем читать во французской и европейской прессе. Поэтому, если мы хотим положить этому конец, бороться с этим, надо прежде всего, чтобы французы знали о России больше. И для этого мы строим этот культурный центр. Donc le deuxième axe, c'est la culture. Je suis persuadée que, en fait, en ce moment, les Français connaissent très peu, malheureusement très peu sur la culture russe, en tout cas les dernières générations. Je pense que c'est exactement la cause des publications et des choses, en fait, des rumeurs qui courent autour de la Russie. C'est le fait qu'en fait, ils ne sont pas au courant, qu'ils ne connaissent pas assez de choses sur la culture russe. Donc, et ce manque de connaissances provoque des rumeurs, en fait, négatives sur la Russie. C'est pour ça pour nous, l'axe culturel est très important. C'est pour ça qu'on construit ce centre culturel dont le but est exactement, en fait, de promouvoir la culture russe en France. Я хотел бы тут уточнить, что речь идет не о том, что французы плохо знают русскую культуру, а французы плохо знают реальность сегодняшней России. Это не только культура, а это и политика, и экономика, и наш образ жизни, и наши традиции. Поэтому культура – это просто, как бы универсальный язык, на котором легче всего общаться. И культура должна просто мотивировать французов, которые будут посещать наш культурный центр, поехать в Россию, встретиться с россиянами, открыть для себя эту страну и открыть себе глаза на эту страну. Вот в этом главный смысл этого центра. Donc je voudrais préciser que c'est pas les Français connaissent mal la culture russe, mais en fait ils sont pas au courant de toute l'actualité de ce qui se passe en Russie. Ils sont pas assez au courant de la problématique économique, politique, sociale, de l'actualité réelle et de la situation réelle qui se passe en Russie. Et la culture va être en fait ce vecteur, ce pont qui va leur permettre de découvrir la réalité, l'actualité russe, de venir dans ce centre culturel pour rencontrer des Russes et solliciter l'envie d'aller visiter la Russie pour découvrir comment sont les choses réellement. И, наконец, я бы хотел сказать, что этот центр, это будет комплекс, открытый городу и миру, как говорят, урби и орби, потому что это будет местом встреч, дискуссий между людьми разных конфессий, разных политических убеждений, разных взглядов на развитие культуры. Этого не хватает. Мы должны чаще встречаться, чаще говорить между собой, спорить, чтобы находить в этом споре какую-то истину, которая будет нас сближать. Поэтому это будет не банальный культурный центр, а это будет своего рода центр русской цивилизации, который будет представлять русскую культуру во всей ее многообразности. Donc ça ne va pas être qu'un centre culturel au sens propre, ça va être aussi un centre de la civilisation russe qui va montrer les différentes facettes de la culture russe. Ça va être un centre où les gens pourront se réunir, où ils pourront discuter, où ils pourront entrer en polémique. Donc ça va être un échange, un centre où les gens pourront échanger et
voir les différents axes et approches en fait du développement culturel. Ну вот, если есть какие-то вопросы дополнительные, я готов на них ответить, но, по-моему, такой тур д'оризон я сделал. Очень здорово, очень интересно, действительно. Я хотела задать один вопрос, но который, в общем, для меня важен, конечно, и который дорог. Как вы знаете, мы сейчас проводили проект в Каннах, и сейчас много проводится мероприятий по реставрации тоже российских храмов, в том числе совершенно потрясающе был реставрирован храм в Ницце. Это же тоже очень большой вклад в развитие российско-французских культурных отношений. Безусловно, безусловно, потому что вот наличие в разных городах Франции, на юге Франции, на западе, можно еще упомянуть Биарриц, По. Есть очень много французских городов, где существуют русские храмы. И так исторически сложилось, что всегда в те места, куда приходили русские, они всегда строили церкви, поскольку православная вера является неотъемлемым элементом русской идентичности национальной. И, конечно, для нас важно восстановить те храмы, которые, к сожалению, сегодня многие пришли в упадок, поскольку у них нет реальных хозяев. Те люди, которые, и спасибо им большое, поддерживали эти храмы, постепенно уходят из жизни, их дети не интересуются уже этой историей, этими храмами. Но российское государство, с другой стороны, является законным и единственным владельцем всех этих храмов, потому что все эти храмы строились на русские деньги. Все эти храмы принадлежали российскому государству в лице Священного Синода, который фактически был одним из министерств Российской империи. Вот поэтому мы будем проводить и продолжать и эту работу по реставрации этих храмов, но, естественно, это займет какое-то время, поскольку это требует значительных финансовых средств. Donc je posais la question sur la restauration des églises orthodoxes russes, parce que bon, plusieurs auditeurs savent que nous, on a participé, on a organisé un événement à Cannes donc, pour soutenir l'église orthodoxe russe à Cannes. Il y a une très belle église à Nice qui a été restaurée, qui est juste une merveille, et l'État russe a vraiment participé dans la restauration de cette église. Et son Excellence a souligné que c'est très important la restauration des églises orthodoxes russes, parce que les Russes sont venus en France, ils ont été dans différentes villes de France. Il y a plusieurs églises orthodoxes russes en France, dans des grandes villes comme Biarritz, comme Nice, comme Cannes, Pau. Et donc, ce sont des églises qui sont aussi porteurs de la culture et de l'histoire russe, puisque c'était toujours important pour la communauté russe de construire une église dans les lieux où ils habitaient. Parce que l'âme russe, en fait, les Russes et l'église orthodoxe, ce sont en fait deux choses qui sont inséparables. Et ce sont des églises qui ont été construites avec l'argent russe, avec la participation de Священный Synode, Saint-Synode. Donc aujourd'hui l'État russe est l'ayant droit de ces églises, et de toute façon il y aura des fonds qui vont être consacrés à la restauration de ces églises, bien que ça va prendre du temps. Все правильно. Слава Богу. Не добавить, не убавить. Ну, я стараюсь. Это не простая задача, но я стараюсь. Спасибо большое, Александр Константинович. Когда откроется храм? Уже есть какие-то даты открытия центра, то есть духовного православного центра в Париже, открытия храма, хотя бы приблизительно? Ну, тут может быть два варианта. В принципе, сам по себе центр официально будет открыт осенью. Мы хотели бы это сделать в октябре, но это зависит от графика президента, двух президентов, которые должны согласовать между собой эту дату. Что касается храма, то он будет в ведении Русской Православной Церкви, и в частности епископа Нестора, который является представителем Московской Патриархии в ряде западноевропейских стран, включая Францию, и уже он будет решать с благословления
Святейшего Патриарха, когда в этом храме начнутся службы. Я не исключаю того, что это может случиться и до того, как состоится официальное открытие самого центра. Donc, l'inauguration du centre spirituel orthodoxe russe est prévue a priori pour le mois d'octobre. Ça dépend beaucoup de la disponibilité des deux présidents, puisqu'il est prévu que les deux présidents seront présents à l'inauguration du centre. Quant à l'Église orthodoxe russe, ça dépend. C'est l'évêque Nestor, voilà, de qui ça dépend en fait, de la patriarchie de Moscou, puisque l'Église appartient à la patriarchie de Moscou. Que ça dépend quand les messes vont commencer à être célébrées dans l'Église. Peut-être que ça va même se passer avant l'inauguration officielle du centre spirituel orthodoxe russe à Paris. Браво. Но мы очень надеемся, что мы на этом событии поприсутствуем и будем следить за теми новостями и по тому, как реставрируются храмы во Франции, и по работе духовного, культурного русского центра в Париже. Будем рады вас видеть на открытии. Спасибо большое. Vous venez d'entendre son Excellence, l'ambassadeur de Russie en France, Alexandre Orlov, au micro d'Anastasia. Et longue vie à ce centre spirituel, culturel et social. Je tiens aussi à vous rappeler que ce soir, au Stade de France, à l'heure où nous vous parlons, le match de foot France-Russie va commencer, que le meilleur gagne. Je vous rappelle aussi que si vous voulez dîner dans un endroit, un cabaret russe, il y a la cantine russe au quai de New York, et vous pouvez aussi découvrir le magnifique journal 5 Républiques. Ну, а я хочу поблагодарить Веронику и наших дорогих радиослушателей, и напомнить вам также, что 16 апреля пройдет концерт Жени Любич в Париже. Вот вы можете обращаться в компанию Владимир Events. Мы опубликуем обязательно афишу на странице Facebook. Замечательно у нас получилась сегодня передача. Спасибо большое, Вероника. Спасибо, Алекс. И главное, огромное спасибо чрезвычайному полномочному послу Российской Федерации во Франции Александру Константиновичу Орлову и нашим гостям, участвующим Мепиме, Эмину Искандерову и Светлане Соловьевой. Доброго вечера, дорогие радиослушатели. Et à très bientôt, et merci à toi, Alex. Au revoir, Anastasia. Жил-был художник один, домик имел и холсты, но он актрису любил, ту, что любила цветы. Он тогда продал свой дом, продал картины и кровь, и на все деньги купил целое море цветов. Миллион алых роз. Из окна видишь ты, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллион алых роз. Из окна видишь ты, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Утром ты встанешь у окна, может, сошла ты с ума, как продолжение сна.
площадь цветами полна, а холодеет душа. Что за богач здесь чудит, а под окном чуть дыша бедный художник стоит. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз из окна